Там же такие. А тут просто это СССР сразу подключается, конечно, не особо. Она как типа просто флешка типа идет, да? Ну такая штука, типа, такая панель, она увеличивается. Ну как жесткий диск. Да, так и есть, да. Но он типа надежный, там, Ну я не слышала, что такого было. Я там видела, но я не уверена. ну, я знаю, как Apple iCloud пополняет. Я покупаю тоже. Ну вообще лучше, можно реально есть Яндекс, но там вообще намного На дешевле. Яндексе заебись. Намного дешевле. А там на сколько? 250. А, у тебя терабайт. А он купил за 16. Ну мне тоже терабайт дешевле. Нормально. Ну вообще не файлы. Интересно, за сколько это лет? Вы хотели костер? Получайте его, люди! Вы хотели костер? Получайте его, люди!